Кто мне скажет, какой у нас месяц? Разумение. И хотелось бы сегодня проповедовать на такой теме. Разумение Божьей милости и благоволения. Очень важное слово для всех нас. Эта проповедь поможет всем нам понять суть того, что сейчас с нами происходит. Когда нам даже непонятно. Когда обстоятельства и ситуации как-то вокруг нас происходят, которые не всегда нам понятны. Откройте, пожалуйста, книгу «Исход», 11 глава. Будем читать с 3 стиха. Исход 11, 3 стих. Здесь написано такие слова. «И дал Господь милость народу своему в глазах египтян». Да, и Моисей был весьма велик в земле египетской, в глазах рабов фараоновых и в глазах народа. Первая фраза звучит так. «И дал Господь чего?» Давайте мы все скажем «милость». Вот это слово, которое здесь переведено как «милость», в другом переводе переводится как «благоволение». И по сути, они схожие понятия. Милость, благоволение. Милость и благоволение. Когда я молился вначале, я говорю, что Бог исцеляет мужчина, у кого мужская проблема. Это был еще один мужчина сейчас, у вас проблема по мужской. И Господь сейчас вас тоже исцеляет. Так что примите ваше исцеление, друзья. Прямо сейчас Господь прикасается к вам. Я запрещаю эту болезнь. Я проклинаю это источник болезни. Я искореняю и вырываю. И я постановляю исцеление вам во имя Иисуса. Просто принимайте, Господь прикасается к вам. Окей? Милость и благоволение очень схожи. И в этом месте имеется одинаковые. Милость, благоволение. Божья милость, что она делает для нас? Божье благоволение, что она обозначает для нас. Друзья, милость Божья, благоволение Божье – это большое дело. Если мы говорим и скажем, что кто-то приобрел Божью милость, или кто-то приобрел благоволение в глазах Бога, то будьте уверены, что ваша судьба и ваша жизнь обеспечена. То есть, если вы приобретете милость, допустим, в этом месте Писания, которое мы читали, написано, Израиль приобретел милость, и что произошло в результате этой милости? Они были отпущены от рабства. Милость дает тебе то, что ты не можешь заслуживать. Милость и благоволение – это сфера Божьей действия благодати, которая доставляет к тебе, человеку, земному, плоскому, то, что ты сам не мог бы сам делать. То, что ты сам не мог бы достичь. То, что ты сам не мог бы никак получить. То, что ты вообще сам недостоин, во-первых. То есть это чудо Божье, которое доставляет и устраивает тебе жизнь так, как ты даже не мог бы мечтать. Это называется Божья милость, Божье благоволение. Благоволение Божье – это то, что Господь расположил свое сердце иметь до тебе или к тебе благое воля. Слово благоволение из двух слов. Благо и воля. Благоволение. Это значит, Господь расположился человеку быть благо к нему. Воля Бога расположена человеку быть благо к нему. Божья воля расположена быть добрым, хорошим, благим тебе. То есть Бог будет бороться и будет координировать все события вокруг и около тебя, чтобы все сработало на твое благо. Это непознанное, глубочайшее, но не человеческое, не земное измерение Божьих деяний. Это непознанное измерение. Это не человеческое измерение. Это такое
это такой уровень милости и действия благости, который не может быть сочтено разумом, который не может быть калькулированными математическими формулами. То есть ты не сможешь находить логические цепочки. Почему именно к этому человеку и в отношении этого человека столько благости? Кто-нибудь слышит меня или нет? Благоволение. Поэтому одна из самых серьезных молитв, которые мы с вами можем молиться, совершать, или одна из самых серьезных просьбы, которые мы можем обратиться к Господу, это чтобы Он просто, если даже только этой одной молитвой ты будешь совершать, это уже большое дело, чтобы Божья милость и благоволение было расположено к тебе. Если ты получишь благоволение, милость от рука Божьей, тебе повезло на веки и на вечно. Потому что если у тебя есть Божья милость и благоволение, тебе ничего больше не надо. Потому что когда Божье благоволение приходит к тебе уже не надо искать благословение. Потому что благословение становится само собой просто следовать за тобой. Поэтому не случайно именно эта фраза и выделяется в этом местописании, что Израиль же приобрела милость. Потому что это событие и неординарное событие. Но это событие божественного размера. Поэтому Библия должна была это указать. И поэтому каждый раз, когда кто-то в Библии получает благоволение, милость, это так крупно уделяется, и Господь подчеркивает это, что этому человеку повезло. Он получил, приобрел милость в глаза Бога. Допустим, что такое милость? Хороший пример. Мы говорим о том, что это то, что мы не заслуживаем, то, что не входит в измерение, это то, что человек не может тебя делать, ты сам себя не мог бы делать. Это это Божье действие, которое необъяснимо, которое нелогично, которое просто доставляет тебе благо и такой мере, что ты можешь только хакнуть в конце всего этого. Допустим, написано от Луки, 1 главе, и Матфея, что Мария же приобрела благоволение и милость от Господа. Написано, он говорит, когда ангел явился ей, он говорит, что блаженная ты среди женщин. Почему она блаженна среди женщин? Благоволение получила. Now, в те времена, это не сейчас, когда девушки, которые сейчас уже мало. В то время их была масса. Даже сейчас, до сих пор, масса девицы, девушек, которые ни с кем не были. И тогда еще было больше. Так что не потому, что Мария была девой, она была избрана. Но все были девами, практически девушки тогда. Но как объяснить того действия Божьей милости, что именно она должна была родить Христа? Вот и только одно объяснение это имеется в Библии. И это объяснение объясняется только одним словом. Приобрела милость. Или благоволение в ушах Божьих. Это все. Слово приобрела милость, благоволение. Все точки ставят на «и». Потому что когда человек приобретает именно вот это милость, благоволение, все остальное то, что следует, мы понимаем, что понятно. Значит, тут связи уже ни при чем. Человеческие данные и свои уже ни при чем. Свои какие-то рычаги уже вообще ни при чем. Тут Божья рука, Божьи глаза, Божья благость само просто расположено к этому человеку. Этому человеку повезло, и еще раз повезло. Поэтому если есть что-то, что вам нужно от Господа, это быть крещенным, это быть расположено им
milosti его, или благоволением его, чтобы оно было расположено к вам. Если вы приобретете расположение Божие, его благоволение, его милость, мама. Потому что человек не может приобрести благоволение от Бога, чтобы он не сиял. Потому что вы начнете сиять автоматически, и не важно, чем вы будете заниматься. Человек, который приобретает благоволение от Господа, автоматически встает вверх среди толпы. И это не важно, что имеет, это не зависимо от того, чего не имеет. Он просто отличается. Человек, который приобретает благоволение Господа, ты смотришь на него, его жизнь как сказка. Так что это сильная вещь. И в этом же стихе, который мы читали, Израиль приобрела благоволение в глазах Господа. И это, во-первых, это было на жизнь лидера, который есть Моисей. Он говорит, что, во-первых, Моисей. И третий стих там говорится, давайте еще раз посмотрим. И дал Господь милость народу своему в глаза египтян. Да, и Моисей. Моисей как лидер, давайте посмотрим, какое непосредственное последствие. Вы слышите меня? Какие непосредственные последствия того простого, якобы безобидного приложения на первый взгляд. Приобрел благоволение в глазах Господа. Ну что? Вот как раз, что? Читайте дальше в этом же стихе. Какие непосредственные, очевидные последствия. И Моисей что? Читайте. Был весьма велик. Это одно из действий Божьей милости и благоволения. Он приобрел Божьей милости. И какой результат? Даже и вы, конечно, знаете, что до того времени Моисей был изгоем. Если вы помните историю, он вынужден вообще даже покинуть страну. Потому что на нем лежал исполнительный приказ снять его голову. То есть, как это мы говорим, приговор, смертный приговор. Если помните, что сам фараон сказал, что он его убьет. А цель его убить, поэтому Моисей убежал в землю Мадианскую. То есть человек, который вообще был уже все, приговоренным. Причем к смерти, а причем именно царем земли. Но если царь или президент приговаривает тебе к смерти, у тебя нет шанса. Ты все, закончен, ты все, уже все. Тебе твое положение будет хуже, чем у Лазаренко или Бронского. Хавошиш. Если ты обижал любого правителя земли, ты попался. И это было положение Моисея. Царь приговорил его к смерти. Он был изгоем, его искали, его ищут. И тут что-то происходит. Что? Бог протяняет к нему благоволение его. И там же, на этой же земле, где его ищут убить, становится популярнее самого фараона, который хотел его убить. Что-нибудь до кого-то доходит сегодня или нет? Потому что действие Божье благоволения, милости, она необъяснима. Она глубокое и коренное, фундаментальное. Она возвеличивает так, как никто не может объяснить. Она возвеличивает вопреки всей логике. А это благоволение Божье начинает расширять всякие твои пределы. И потому что когда Божье благоволение приходит к тебе, у тебя прекращаются всякие пределы и границы. Еще это обозначает, когда у тебя нет пределов и границ, ты можешь распространиться направо и налево. Вперед и назад. Вот что произошло с ним. Кто-нибудь поднимет свои руки и говорит: Господь, дай мне твое благоволение. Благоволение, Господь! И делай это верой, потому что мы не делаем религиозные вещи. Благоволение твое, Господь! Потому что благоволение Божье откроет тебе дверь там, где оно закрыто для всех. Потому что благоволение Божье сделает путь там, где даже лошадь не пройдет.
Pastor Luda поела. Это нужные вещи нам, друзья. Он стал великим той же земли. Это вообще необъяснимо. И в глазах фараоновой, и в глаза народа. И по всей земле стал великим. Ну как объяснишь? Если все знают, что он уже приговорен к смерти. Но, однако, хотелось бы сегодня вам объяснить еще другой грань Божьей милости. И хотелось бы вам открыть полную картину, чтобы у вас было разумение, полное разумение о действии Божьего благоволения. Но слушайте меня внимательно. Когда Божье благоволение приходит к вам, и Его милость, она имеет два грани. И эти два грани уподобятся на мешу обоюдоострой. Это как меч двух гран. Острый с одной стороны и острая с другой. Там как милость и благоволение будет действовать. И, как это ни странно, эти два грани абсолютно противоположные. И не взаимодействуют друг друга, а наоборот взаимопротиворечащие. Вот и вам надо быть предельно внимательным. Потому что с одной стороны интересно. Всем говорят: о Боже, я хочу Твоя милость, я хочу Твое благоволение. Но мы должны также знать, почему, когда после того, как мы молились вот так, и мы просили у Бога, и Бог нас действительно благословляет, и дает нам Его благость, почему все еще некоторые вещи происходят вокруг нас, которые нам непонятны. Вроде бы благость должна принести только благость Божия. Откуда все остальное происходит? Потому что, послушайте сюда, откройте, пожалуйста, начало этой главы, о которой мы говорили. 2 глава, Исход. Мы увидим, что Моисей, вообще, эта милость, он приобрел у Господа еще при рождении его. Кто-нибудь понимает меня или нет? Первые 3 стиха этой главы написаны такие слова. Исход 2 глава, первые 3 стиха. Некто из племени Левиина пошел и взял себе жену из того же племени. Жена зачала и родила сына. И видя, что он очень красив, скрывал его 3 месяца. Так? Но не молчи, далее скрыть его. Взяла корзинку из тростника и осмолила ее асфальтом и смолою. И, положивши в нее младенца, поставила в тростнике у берега реки. Что за милость имел Моисей, если именно перед его родом, именно перед его рождением, фараон издает приказ, что всякий мальчик мужского рода, который будет рожден, чтобы был умертвлен, убит. Что за милость? С одной стороны, он родился, и на нем было написано Божье благоволение, потому что даже мама заметила, что она особенно, вы помните 2 стих, что она какой-то видом красивый, что что-то было видно на нем Божье благоволение. Но с другой стороны, как это Бог, как это объяснить, что Бог дает человеку, дает рождение этому ребенку, дает благоволение, что даже физически было видно. И тут нужно было убить его. Именно перед, если это действительно милость, почему Бог не позволил ему родиться до приказа? Зачем Бог должен позволить ему родиться после такого приказа драконического? Драконы, или как? Что теперь требуется, чтобы убить? Что за милость, в конце концов, если нельзя было его выращивать дома, расти дома? Нужно было его бросать в море и ждать, выживет или умрет. Что за милость? Теперь слушайте меня сюда. Действие Божьей милости и благоволение его имеют 2 грани. 2 грани не взаимно помощные, а взаимно противоречащие.
потому что Божья милость, что это обозначает? Божья милость обозначает, что Бог со своей стороны расположился в тебе, укрепит тебя, благословит тебя и окружать тебя своими благостями, благоволение. Он расположился. Действовать в отношении тебе благами, утвердить тебе благами. И об этом я говорил с одной стороны. Но с другой стороны, всякий раз, когда Бог кого-то избирает и кому-то уделяет его благость, этот человек становится врагом дьявола автоматически. Это важно вам знать. Всякий раз, когда Бог избирает кого-то и дает ему его милость, и благоволение Божие приходит в адрес этого человека, этот человек становится таким же образом выделенным, пристроенным целью для сатаны. Потому что дьявол знает, что такой человек становится опасным для него самого. Поэтому дьявол начинает делать этого человека своей задачей. Он ставит его во главу угла и начинает ставить перед собой задачу уничтожить такого человека, который Богом избранный и Богом расположенный. Два грани Божьей милости. Божьей милости. Вот почему, с одной стороны, Бог его помазал еще с утроба матери. Но с другой стороны, именно когда он должен, все другие дети могли родиться нормально. Но именно когда он должен родиться, обязательно драконий закон должен выйти. Он не может родиться нормально. Обязательно что-то против. Все остальные дети могут воспитываться дома. Но когда он должен родиться, именно нельзя было держать ребенка дома. Надо было его либо бросить или что-то. Но видите, всякий раз, если ты уже Богом избранным, и ты уже приобрел Божья милость и благоволение Божьи глаза, какие бы ни были прицельные атаки дьявола в отношении тебя, Божья милость всегда тебя будет выручать. Вот почему, несмотря на то, что дьявол сделал этот закон, чтобы убивать природах всех рождаемых мальчиков, милость Божья нашла выход. Божье благоволение почему-то по необъяснимой причине нашла какой-то вариант, что он не попал в количество тех, которые убиты прямо в природах. Как-то Божья милость избавила его. Еще когда они уже больше не могли держать дома этого ребенка, и теперь надо уже точно убить его, Божья милость опять тут проявляет как тут. И дает идею, чтобы бросили его возле моря. И когда уже посадили даже сестру сдалека, чтобы смотреть, умрет или что-то соберет, или уничтожит, Божья милость опять приходит как тут. И Божья милость находит выход. Но Бог не позволяет, чтобы кто-то просто со стороны пришли и украли. Бог естественно начинает управлять ногами и действиями, и мыслями именно царского дома. Что откуда-то появляется непонятное желание не купаться дома. У дочери в царе. А почему-то надо было уйти куда-то на улицу купаться. Это абсолютное дурацкое решение. Необъяснимое логикой. Потому что во дворе, в каждом дворе хватает воды. Особенно в царском. Но тут Божья милость делает невероятное, чтобы приобрести и спасение для того, на кого эта милость лежит. Но Божья милость, напишите это себе, не бывает и не приходит в исполнение без борьбы. Божья милость не действует, Божья милость не действенная, не входит в действие без борьбы, без противостояния. То есть Божья милость полнота своего действия. Это то, что позволяет сталкиваться с двумя мечами лбами. Божья милость сталкивает лбам
preimущества и недостатка. Божья милость сталкивает лбом благость и ненависть. Божья милость сталкивает лбами добро от Бога, зла от сатаны. Но точно таким же образом, как тьма не может победить свет, точно таким образом никакая дьявольская зла не может победить Божьего света и Божьей милости и благоволения. Потому что Божья милость имеет свойство находить дорогу там, где дороги нет. Божья милость имеет свойство находить путь там, где пути нет. И доставляет человека промилованного Богом до конечного итога, чтобы это не стоило. Кто-нибудь слушает меня или нет? Потому что если в обычном случае человек, который живет без Божьей милости, если дверь закрыта, то она закрыта. То для человека, у кого Божье благоволение, даже если приходится пройти сквозь тени, Бог находит дорогу. Поэтому вот почему, когда фараон заповедал, чтобы убивали всех детей, почему-то всех могли убить, кроме того, на кого лежала Божья милость. Но с другой стороны, в этой же второй главе, 10 глава, посмотрите. 10 глава говорит, что и вырос младенец, и она привела его к дочери фараона, и он был у нее вместо сына. Действие Божьей милости и благоволения. Человек, который должен был расти как раб в Израиле, а в Египте, потому что израильтяне были там как рабы в это время уже. Он должен был жить в условиях притеснения. Он должен был жить в условиях недостатки. И его родители должны были работать как рабы на другого господина. Но Божья милость нашла ему дорогу, что он вырос в доме царя, и он вырос как сын дочери, как принца. И он был у нее вместо сына, и нарекла имя ему Моисей, потому что говорила она, я из воды вынула его. Окей, теперь дальше. 15 стих, посмотрите. И услышал фараон об этом деле, то есть уже некоторые вещи произошли, и хотел убить Моисея. Это уже попозже. Уже фараон сам хотел убить Моисея, но Моисей убежал от фараона и остановился в земле Мадианской и сел у колодца. Слушайте, с одной стороны, в 10 стихе мы видим Божьей милости, что из статуса раба его устанавливают как принца. Но тут, с другой стороны, мы видим противостояние ада, что теперь от принца превратили в убийца. И они уже хотели его убить, уже приговор у него был. Вот как действует Божья милости. Алло, теперь смотрите на меня. Многие из вас, вы тоже уже задумались, почему столько много противоречий. И многие думаете, почему мне не везет. И многие, возможно, думают, с одной стороны, я думаю, один день я думаю, мне повезло. Другой день я думаю, мне страшно не повезло. Вы можете вдохнуться, потому что, может быть, потому, что именно вы приобрели милость Божья Бога. Вы должны были пройти через то, что вы проходите. Действие Божьей милости и разумение Божьей милости. Как это он приобрел милость, когда даже в своей родной земле не может жить? Он должен убегать и жить как беженец в другой стране. Что за милость? Но даже в чужой земле, скажите мне действие милости. Милость нашла ему дорогу. Даже беженец, даже будущее изгоя. Шакалара бакасоко табария бабабакасандая. Почему именно со мной вы говорите, должна была случиться эта беда? Почему именно в моей семье такая катастрофа должна случиться? Почему мой муж должен стать алкоголиком?
Moj sin prostitutko. Ja me to kem tam stanovišta. Narkoman. Prostitutko. No sinovi ani stanovišta. No говорят есть, вот на днях говорили, у нас покаялся один мужчина, как не у нас какой-то церковь покаялся один мужчина, который, оказывается, он на вызовом работает. На дому или что-то такое говорит. Мужчина, оказывается, есть такие тоже. И теперь покаялся и раскаивается. Но он недолго не мог покаяться. Вы знаете почему? Потому что больше, самый большой деньги, вызов, где он получает, к сожалению, это в монастыре. Самые большие его заказы. Морские монастыри. Поэтому, когда он пришел в церковь, он не мог покаяться. Он думал, что все такие, пока он не попал в нормальную церковь. Ты думаешь, почему со мной должна была случиться эта трагедия? Почему именно моей семьи? Если бы ты убрал глаза с этой трагедии чуть-чуть и задумался позже, поглубже, ты бы понял, что у тебя не трагедия произошла, а милость и благоволение действует. Потому что, если бы не эта трагедия, которая случилась именно в твоей семье, ты бы не попал в количество и в число избранный Богом, быть спасенным и сидеть, слушая мою проповедь сегодня. Милость! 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 О, слава тебе, Господь! Двугранное действие Божьей милости. И теперь ты идешь в рай. И теперь твое имя написано в книге жизни. Теперь ты счастлив. И твоя семья спасется. Это именно потому что Божья милость на тебе. Это именно потому что Божья благость на тебе. Это именно потому что твой жених возлюбил тебя. И распространил, и протянул свое благоволение на тебе. Именно потому-то дьявол сделал тебя пристальным вниманием своим. Но не забудь, что в то время, когда дьявол переживает о твоей судьбе, и то время, когда дьявол старается уничтожить тебя, как он только смог, Бог не убирает свою милость от тебя. Поэтому, что бы он ни делал, как бы он ни старался, милость Божья скажет последнее слово. Божья милость. И действие Божьей милости. Божья милость. Посмотрим другие примеры Библии, друзья. Откройте Даниил, 1 глава, 9 стих. Даниил, 1 глава, 9 стих. Кто-нибудь нашел, не? Даниил 1, 9 стих. Бог, давайте мы все прочтем. Раз, два, три. Бог даровал Даниилу милость и благорасположение начальника евнуха. Что Бог дал Даниилу? Кто мне скажет? И вот о чем мы и говорим сегодня. Разумение Божьей милости и благоволения или благорасположения. С одной стороны, Бог дал Даниилу милость и благоволение. А с другой стороны, но что за милость? Ну что за милость, если его захватили в плен? Ну что за милость? Ну что, почему Бог, несмотря на эту милость, позволил, чтобы его... Это вообще ужасно. Это самая ужасная картина, которую можно себе представить. Чтобы тебя собрали в плен. Это ужасно. Но слушайте, друзья. Всякий раз, когда Господь дает кому-то милость и благорасположение, это открывает дверь неба на твою жизнь. Рука Божья становится очевидным в твоих делах. И нельзя скрыть то, что ты благословен Богом. Потому что благословение становится для тебя не самое главное уже. Потому что благословение будет для тебя просто будет само собой разумеется. То есть ты уже не из тех, которые ищут благословение. Потому что ты имеешь что-то, которое больше благословение. Ты имеешь благорасположение. И Божья милость. Двери открываются тебе. И ты одерживаешь легкостью победы над твоими врагами.
Вот что делает Божья милость. Однако, слушайте сюда. Из-за того, что ты избран Богом, и Его благоволение и рука на тебе, дьявол такой же ревностью начинает тебя возненавидеть. И поэтому он начинает устраивать тебе всякие препоны, извините, и всякие преграды, всякие неустройства, чтобы тебе заставлять сдаться. Вот почему Давид, когда он заметил атаки дьявола на себе, он только умолял Господу об одном. Господь, не собери твою благость, не собери твою милость от меня. Он видел, что он упал, он загрешил. Самое страшное для Давида было потерять вот эту милость. Потому что он знает, пока атаки идут на меня, но если рука Божья, Божье благоволение, Божья милость будет на мне, я выйду. И я выйду и стану победителем. Если Божья рука будет, какие бы ни были у меня неприятности, пока Его благоволение на мне, я буду победителем. Но если, не дай Бог, Он уберет свою руку от меня, я попался. Я пропал. Вот почему, друзья, мы должны ценить Божью милость, Божье благоволение. Что угодно, пускай произойдет, но не теряй эту благость. Представьте, что бы случилось, если бы Моисей потерял эту благость и благоволение. Фараон бы нашел его, и он бы не стал тем, кем Бог его предназначил стать. И здесь то же самое. Да, дьявол пришел с атакой, и дьявол взял Даниила, будучи молодым человеком, попал в плен. Были другие, которые остались в Иерусалиме. Но почему-то он должен быть попал в плен. Иногда мы так думаем, Господи, я же верующий, почему вот мне так не везет? Это я тебе служу, ты мне должен быть защитить, а вот тот вообще тебя не служит, а его оставили там. А я себе служу, это я попался в плен. Но написано, даже в плену Божья милость и благоволение была демонстрирована и была проявлена в жизни Даниила. И он нашел благоволение у людей, евнухов, которые должны были его связать и терзать, и уничтожить морально и как человека. Но благодаря тому, что Божья милость была на нем, а он делал все то, что надо, чтобы эта милость не покинула его. Он жил в святости. Он ограждал себя от царского стола. Он питался Словом Божьим все время. Он ходил перед Богом. То есть милость Божья оставалась на нем. И что вы думаете, Даниил впоследствии стал премьером министром чужой страны. В то время, когда их страна, откуда их собрали, в Иерусалиме, те, которые остались там, они все умерли от голода. Он тут правит бал. Потому что, благодаря тому, что Бог позволил ему попасть в плен. То, что он попал в плен, вроде бы, глядите, бил Бог. А Бог знает, что в конце концов, милость выдвинет тебя. Милость защитит тебя. Милость Божия охранит тебя. Милость Божия поставит руку Божию на твою голову и покрестит тебя елеем. Милость Божия возвысит тебя и сделает тебя великим даже перед твоим врагом. Вот то, что Бог сделал. С другой стороны, его уже поставили губернатором сначала. И тут, после того, как поставили Даниила губернатором, тут, как тут появляется, вроде бы Божья милость, я только радуюсь, слава тебе, Господь, ты такое чудо сделал. И вдруг, как ниоткуда, что проявляется? Какой-то приказ, что все, кто будут молиться, как Даниил молится, пускай посадят и бросят в ров, как? Да, чтобы в яму с львами бросили. И бросили его в яму. Что за милость? Если ты губернатор, ты не можешь себя защитить, никто тебя не может защитить, тебя выбрасывают на растерзание львов. Что за милость? Но даже несмотря на то, что его выбросили туда, Бог все это позволяет, чтобы Божья слава пришла ему.
чтобы Божье могущество его проявилось. Может быть, ты жалуешься сегодня. Потому что Бог, когда даже он попал туда, никто бы не знал, что Бог в силе защитить от львов. Что львы теряют силы растерзать. И что львы теряют силы вкусать. Пока туда не попал Даниил. И он вышел оттуда, и оттуда он еще стал выше. Тогда он стал только премьер-министром. Слушайте сюда. И вся страна стали последователями его Бога. У Бога логика отличается. Если его милость на тебе, его благоволение на тебе, может быть, вы тоже думаете и говорите, вы возмущаете. Но почему Бог такие вещи позволяет в моей жизни? Но почему Бог это допустил? Но как это так? Я молюсь, я тоже делаю, я пощусь. Ну где же Бог? Почему Бог это самое может? Потому что если Бог это не позволит, не произойдет Божье событие, которое принесет тебе Божье восхищение и ему Божью славу. Я помню, когда мы начали, Бог нам сказал, начинать вторую церковь в Беларуси, в Минске. Я там был, он сказал мне первый, начинать первую церковь. Я начал и передал от другому человеку, потому что я думал, я иностранец, зачем? И Бог говорит, что все равно передать, я передал. Вторую церковь мы начали, и только начали эта церковь подниматься, и тут КГБ Беларуси, они восстали на меня, потому что я ездил по селам, по городам Беларуси, делал, я тогда не был в одной церкви, я по всем городам ездил и делал крусейды, евангелизацию, проповедовал. Они начали возмущаться очень серьезно. Они говорят, что за негр такой Сандей? Хороший, меня вызвали, не то, что в университете учился, а меня вызвали в дом правительства вообще. В офис к мэру, к дому мэра, мэр города и министры. Они все говорят, тебя прислали сюда учиться. Что вы делаете, что ты делаешь, возмущаешь наш народ агитацией и пропагандой. Религиозной агитацией и пропагандой. Хорошо, они взяли мой паспорт, отпечатали и сказали, через какой-то срок, 2 недели или какой-то, чтобы мы тебя не видели Украину здесь. И вся церковь начала плакать. В Беларуси. Точно как здесь произошло. И вся церковь начала плакать в Беларуси. Она говорит, как мы будем жить без Сандея и так далее. Это было 93-й год. И говорит, мы не можем без... И мы начали молиться. И я сам молился, постился. Я себя не видел где-то, кроме Беларуси в то время. Потому что я там учился, я любил народ. Но мы только что начали церковь, а там было тяжело, потому что это как я в источнике, как в истоке церкви. Но Бог мне тут говорит, собери твои вещи и уезжай. Вот почему, когда у нас была проблема здесь, я говорю, я всегда своей жене говорю, я только одно жду. Как только Бог мне скажет, собери твои вещи и уезжай, я на второй день меня уже не буду здесь. Потому что я говорю, пока человек говорит, это ерунда. Но когда Бог скажет, тогда надо послушаться. То есть было все против. И Бог говорит, уезжай. И я собрал вещи, и я хотел уехать в Африку. И тут Бог открывает дверь, приехал в Украину. Как специалист, мы ищут журналиста, который закончил красным дипломом. И как раз я закончил красным дипломом. И меня предлагал работу вот там, на телевидении. Я туда приехал на Украину. Оказывается, что Бог видит через 10 лет, которые я не видел. Оказывается, Бог тогда еще уже видел вас. И эту церковь, которую я не видел. И когда тогда они мне сказали уехать с Беларуси, я уехал, я переехал сюда, я чисто работал на телевидении. Я говорю, я никогда ни одну церковь в своей жизни не начну, я сказал, себе говорил. Потому что я не понимал. Потому что я боялся, я опять начну, а потом я буду опять выгонять. Я буду просто работать себе. И вдруг Бог опять начал мне говорить, начинай церковь. Я говорю, ну куда? Божья милость позволяет тебе потерять, чтобы больше приобрести. Позволяет, чтобы тебя притеснять, чтобы тебя выше поднимать. Позволяет, чтобы тебя было больно, чтобы твою душу спасти.
Некоторые из вас думаете, почему вроде бы у нас была такая хорошая семья. Мы так хорошо, у нас интеллигентная семья. Но почему с нами должна такая трагедия произойти? А Бог говорит, если эта трагедия не произойдет с тобой, ты бы не попал в число избранных, которые должны наследить жизнь вечную. Поэтому Бог должен позволить, чтобы твоя жена заболела раком, чтобы потом ты мог прийти и задуматься о ценности жизни, о далеком будущем, о завтра, о душе, о духовном, о том, что человек живет не хлебом единым человек жить будет, о том, что, оказывается, есть Божьи ценности, оказывается, есть другая жизнь. Если бы это не случилось, ты бы не приобрел спасение, искупление и жизнь вечную, которую ты теперь имеешь. Если бы Бог не позволил, чтобы твой сын стал наркоманом или твоя дочка проституткой, ты бы не познал твоего Творца, и ты бы не получил вечная гарантия благополучия. И еще жизнь вечная с Богом, если бы не произошло то давление дьявола, которое Бог позволяет. Но если даже эти давления сатанинские приходят против тебя, но ты живешь с Богом, ты поднимаешь и пребывай под Его благости и милости. Если ты держишь Его за руку, и ты не позволяешь, чтобы Его рука благодатная отошла от тебя. Если ты пребываешь под действием Его благоволения, пускай весь мир рушится, пускай все валится вокруг тебя, только будь уверен, что ты под этой рукой благодатной. И Господь будет находить выход там, где выхода нет. Господь будет делать тебе дорогу, чтобы ты прошел, даже когда другие падают. Это действие Божьего благоволения. Кто-нибудь слушает меня? Всякий человек, друзья, кого Бог поднял в Библии, в конце всякой истории их, вы увидите одну фразу. Это человек приобрел благоволение. Даже сам Господь Иисус не мог достичь то, что Он достиг. Кто-нибудь там, возьмите Библию и будете мне читать. Дайте ему микрофон, чтобы я быстренько читал. Вот, принеси это второй микрофон. Кто-нибудь там, читайте. От Луки 2:52. Даже Иисус не мог. Не мне, а там туда надо отнести. Вот, даже Иисус не мог состояться как Мессия и Избавитель, если бы не действие благоволения. Алло, всем нам надо лечь перед Богом и просто умолять Его, чтобы Его милость и благоволение отличало нас из толпы. Это действие Божьей милости и благоволения отличает нас из толпы. Это Его благоволение, оно действует как свет, как проектор. Это как проектор специальный, который проектирует на тебе свет и освещение. Ты начинаешь сиять там, где никого другого не видно. Ты начинаешь быть отличным среди своих сверстников. То есть какой-то по необъяснимым причинам двери открываются перед тобой, распахнаются всякие возможности. Люди, которые уже клялись уничтожить тебя, они уже имеют, может быть, нож в руках, может быть, пистолет под рукой, может быть, они уже тебя окружили, может быть, уже все поставили тебя на колени. Но когда есть Божье благоволение на тебя, меч падает с руки, пистолет сваливается с-под плечи. И что вы думаете? И Господь делает тебя сидеть наверху твоих притеснителей. Та Божья милость так действует. Поэтому Иисус, что бы ни делали против Него, Он всегда выходил галантно. Ну, считайте это 2:52. Иисус же преуспевал в премудрости и в возрасте, и в любви у Бога и человека. Он преуспевал в милости, любви, мудрости. Что это? Когда Божья милость приходит на тебя, ты преуспеваешь во всем.
И в любви к людям, к человеку. Люди, не, которые будут тебя возненавидеть, страшно, как будто ты самый страшный человек, который когда-то жил. А будут другие, которые будут готовы жизнь полагаться за тебя. Это действие Божье благоволение. Так что нормально. Никогда не обижайся на людей. Никогда не держи обиду ни на кого. Просто будь под Божье благоволение. Иисус, написано, на нем было Божье благоволение. Как объяснить тогда, что Ирод, как только что Иисус родился, дал приказ, чтобы убили всех детей? Потому что вот так Божья милость действует. Благодаря Божьей милости на нем испугался дьявол. И в лице Ирода хочет уничтожить его. Распространили всякие удую молву о нем. Но благодаря тому, что эта милость действовала, они могли убить всех детей, но Божье благоволение не позволит дотронуться до Христа. Откуда-то появились ангелы и посоветовали убрать Иисуса, вывести его из страны, потому что завтра начнут убить детей. Так Иисус выжил. Хотели бросать Иисуса камнями, уже все, вроде бы окружали уже. И вдруг он исчезает из этого. Почему? Потому что действует Божья милость и благоволение. Друзья, нам нужно Божье благоволение. Что мне сказать еще о Иосифе? Давайте откроем Бытие. Иосиф, почему он состоялся, как он состоялся? По той же самой причине, друзья. Потому что он приобрел Божье благоволение. 39 глава. 39 глава, 21 стих. 39, 21. «И Господь был с Иосифом, и простер к нему милость, и даровал ему благоволение в очах начальника темницы». Божья милость была с Иосифом. Но как это понять, что Божья милость была с ним? Вы помните, когда он родился, его родители тоже видели, что что-то в этом ребенке особенное. Иногда бывают такие милости, которые проявляются, и Божье благоволение на человека, даже с детства можно видеть, что в этом ребенке что-то такое неординарное. Было ли это у кого-то из вас? Может быть, у вашего ребенка или у вас? Можно было видеть, что этот ребенок, может быть, в школе, может быть, дома, может быть, как мыслить. Вот так и было с этим Иосифом. Но из-за этого, как только что папа заметил, что он особенный ребенок, и папа начал это выделять, его эта милость с другой стороны притянула ненависть его братьев. И его братья начали его ненавидеть. И представьте себе, братья его, родные братья, продали его в рабство, били его, чуть его не убили, но милость Божья не позволила ему умереть. И даже когда его уже продали, уже думали, что все, он будет рабом на всю жизнь. Даже в рабстве, друзья. Вы, конечно, знаете, что такое рабство. Он был продан в рабстве. Это значит, он не должен был иметь ни голос, ни права. Он должен был просто быть рабом всю жизнь. Но действия милости Божьей, действия Божьего благорасположения не позволяют ему умереть рабом. Даже в рабстве милость Божья находит его. И даже люди, господин его, делает его начальником там. И прямо в рабстве он становится вице-президентом и правителем чужого народа. Что это, друзья? Действие Божьей милости. Я заканчиваю. Я просто вам дам некоторые направления, какие вы будете ожидать. Что вам ожидать, когда Божья милость придет на вас? Что ожидать? Там, где мы читали, Исход 11.3, есть 4 направления Божьего благоволения, Божьей милости. 4 направления Божьего благоволения, действия его. Там написано: «И дал Господь милость народу своему в глаза египтян, да, и Моисей был весьма велик в земле египетской, в глазах рабов фараоновых и в глаза народа». Теперь слушайте, когда Божье благоволение приходит на нас, друзья, с вами, Бог, согласно притчи, 16 глава, 7 стих, притчи 16:7, Бог
через действия Его милости и благоволения, Он начинает примирять вас врагами вашими. То есть, люди не знают, что происходит с ними, они просто начинают успокаиваться. Допустим, со мной это часто происходило. Вы помните, когда у нас были эти проблемы, гонения и так далее? Были разные комитеты, которые просто меня ненавидели. До сих пор некоторые ненавидят. Но, допустим, были такие случаи. Вот, есть некоторые сестры здесь, Надя, Акуксенко и так далее. Они решили ходить по кабинетам и ходатайствовать, что пастор наш хороший, он не такой плохой. И некоторые из них говорили, они такие вещи рассчитывали на меня. Говорили, вам будет стыдно, что вы его защищаете. Потому что у нас есть документы, досье на него, в СБУ, в горкомитете, в кабинет министров. Они ходили везде. Но, знаете, как это странно? Когда они это все говорят обо мне, вот мы докажем, мы его увидим, мы его арестуем, мы его что-то делаем. Или те, которые говорят, мы его убьем. Вот это унаунсу. Они говорят, мы его письмо даже мне прислали, что мы тебе вообще, все, похороните его. Мы зарубим. Но когда я познакомился с этим главой, это их унаунсу, я подошел к нему. Я думал, что у него охраны такие ребята. И люди мне говорят, пастор, не идите туда, они же такие страшные. Я говорю, ничего, я знаю, как действует Божья милость. Я говорю, Господь, я иду, и я окружил себя, я в это время остановился на мгновение, окунул себя Божье помазание, Божье благодати, и я ушел. Когда я дошел до него, я говорю, hello, здравствуйте, с моими белыми зубами. Открыл его широко, щедро так. И он растерялся немного. Пока он еще не знает, что делать, я его взял и объял. Его охранники побежали, они говорят, что делаешь? Он говорит, стоп. Я говорю, здравствуйте, рад вас видеть. Меня зовут Санде. Я знаю. Я его повел, посидели. Короче, он меня слышал 2 часа. После этого он говорит, он начал исповедоваться. Он говорит, мы сослали человека, чтобы делали то. Мы сослали другого человека, чтобы делали то. Мы даже в кабинет министра послали по делам религии, чтобы тебя уничтожили. Он начал рассказывать. Он говорит, но теперь мои глаза открыты. Я знаю, что ты друг Украины. Потому что он думал, что либо я создан ЦРУ американский, или я просто коммерсант, бизнесмен, который только режет своих украинцев, его земляков, делает дураков из них. Он покаялся, он повторил за мной молитву покаяния, мои друзья. Другой вариант. Один из этих директоров, из этих начальников, он говорил, Sunday, пока я здесь сижу, пока я здесь, его не будет на Украине, я клянусь. Он говорит, вы женщины, вам будет стыдно, что... Хорошо, я поехал туда, мне нужно было поехать. Я поехал, и он только 5 минут назад кричал, говорит, что я с ним не буду говорить, пускай сюда не идет, я в милицию выгону. Я вошел, я говорю, здравствуйте, Божье благоволение. Извините, здравствуйте. Божье благоволение вот так действует. Вы помните какой-то организации, когда вы прошли, чтобы решить мою визу, вы это самое, милицию вызвали, чтобы вас отсюда собрать, да? Это просто потому, что они за меня вступили. Милицию вызвали, чтобы ее собрать. А потом мне нужно было через неделю туда тоже идти. И я уже жду, что меня сейчас возьмут милиции. Но я пошел. Но я говорю, Господь, пускай будет по Твоей воле. Но я знаю, что Божье благоволение пойдет впереди. И Дух Его арестует всякое бунтовство в их сердце. Это так Бог действует. Когда рука Божья, Божье благоволение уже на вас, просто полагайтесь на Него. Самое главное, не теряйте это Божье благоволение. Когда мы уже пришли, она пришла со мной на этот раз. Она говорит, в прошлый раз милиция собрала.
Но вместо того, чтобы милиция собрала на этот раз, это сам начальник. Мы не только попали к заместителю, но я повели к начальнику самому главному. Я начал ему говорить. Я говорю ему, если есть два человека, кто праведный на Украине, я один из них. Это во-первых. Я говорю, а если только один, значит это я. И говорю им, если вы хотите меня выгнать, я готов на 100%. Нечего держаться здесь. Вот весь мир меня хочет иметь. Но я говорю, но я вам гарантирую одно. Через 10 или 15 лет, когда меня уже не будет, ваша страна будет так плакать, ваша земля будет рыдать, что вы выгнали человека Божьего. А потом вы будете сами самолетами приезжать, чтобы меня вызвать, искать, чтобы спасти вашу страну тогда. Я вот так им сказал. Я говорю, заметьте мои слова. Короче, закончилось тем, что человек был готов покаяться. Я его покаял, пока я не ушел отсюда. Это человек, который милиция раньше выгнала моих людей. Божья милость. Но это самое страшное, это терять вот эту милость. Что делать? Нет, это я вам дал только одно. Враги. Вот первое направление Божье, действие Божьей милости. Это то, что твои враги становятся твоими друзьями. Вы уже написали притчи, да? Второе направление, как действие Божье благоволение. Второе. Согласно Исход 12:36. Исход 12:36. Господь же дал милость народу своему в глаза египтян, и они давали ему, и обобрали он египтян. То есть они собрали, Бог, если его благоволение на вас, Бог даст милость вам перед людьми, которые имеют что-то, чего у вас нет. И Бог будет использовать людей, чтобы люди давали вам то, что у вас нету, то, что вы сами не в состоянии делать, то, что вы сами не в состоянии найти, то, что вы сами не в состоянии решить. Бог начнет сам сверхъестественный способ коснуться сердца других людей, что другие люди начнут переживать за вас, чем даже вы сами. Вот есть такие люди у нас в церкви. Когда эти проблемы со мной начали происходить, знаете, я уже сдался, я говорю, Господь, лучше я уже уеду. Моя жена уже говорит, Сандрей, ну, поехали. Но я уже говорю, пускай Бог уже скажет. И Бог начал поднимать людей. Во-первых, Бог начал приводить в церковь таких людей. Во-вторых, я обратился, но я даже не надеялся. И они начали так воевать за меня, так как не то, что я не мог. Даже один из них потом мне сказал, даже сам за себя я бы так не смог бы сделать. То, что я сделал для вас. Это действие Божьей милости. Когда Божья милость в твоей стороне, когда ты пребываешь под Божье благоволение, Бог начинает ставить тебе адвокатов в высоких местах. Они сами начнут искать, как тебе бы оказать вот эту помощь. Даже тогда, когда ты уже сам думаешь, что уже ничего не поможет, Бог начинает силы поднимать, что они тебе помогут, и все решится. Вот, допустим, что здесь было? Они были рабами в Египте. Они должны были уехать пустыми, бедными, ничего. Но Бог так дал милость народу, что они все добровольно начали отдавать всем израильтянам все, что они накопили. Все свое богатство отдали евреям. И говорили, идите со всеми нашими евреями. Они сами остались ничего и отдали им. Что это такое? Человек сам по себе не может это по своей логике делать. Бог и действие Божьей милости делает то, что необъяснимо логике. Кто-нибудь слушает меня, или нет? Поэтому нам нужна Божья милость, друзья. Я говорю, нам нужна Божья милость. Нам нужна Божья милость. Вот я знаю один человек, который не искал ничего. Но его заявление, он хотел работать. Он написал заявление. Но у него не было шанса никакого. Его заявление, директор заметил, говорит, вот это заявление, найдите мне этого человека. Они говорят, этот человек уже ушел, он даже не прошел интервью, он даже... Вот, нет, найди мне этого человека. И этот человек уже себя уехал в другой город вообще, он уже себе говорит, я уже не хочу работать. Он говорит, нет, идите, пожалуйста, идите сюда работать, мы будем вам платить дважды больше.
Потому что Божья милость вот так действует. Третье направление Божьей милости. Это Деяния апостолов, 2 глава, 47 стих. Хваля Бога и находясь в любви у всего народа, Господь же ежедневно прилагал спасаемых в церкви. Бог дает сверхъестественное, неописуемую любовь в сердце людей к тебе. В то время, когда тебя должны были ненавидеть, или наоборот, есть другие, которые просто тебя не воспринимают, ненавидят, но есть другие, которые просто тебя любят. Несмотря ни на твои недостатки, и несмотря ни на твой цвет кожи, несмотря на твои губы и нос, просто любят тебя. Потому что Бог дал такую любовь. Вы помните, когда даже вчера по телевизору мы в прямом эфире выступали, да? И в зале были наши люди. И один из людей звонит и говорит: вот я хотел вам задать такой вопрос. Что вы о себе думаете? Вы думаете, что мы какие-то дикие, что он там говорит, какие-то неразвитые, какие-то джунгли, мы находимся, что вы приезжаете сюда нас учить? Что вы, если мы проиграли в холодную войну, мы не проиграли такую войну, поэтому мы вас такие нам не нужны. И начал говорить, поехал. В это время я видел в зале, потому что он начал тоже как ненавистью говорить. То есть он думает, что это я их враг. А я начал говорить, что нет. Во-первых, мы должны любить всех людей. Не важно, иностранец или местный и так далее. И что это не война, это нормально. Я говорю, Америка самая развитая страна в мире. И там больше проповедников на душу населения, чем даже в любой стране мира. Это норма. Чтобы душа людей очистить, чтобы душа народа очистить. Короче, что я говорю? В то время, когда некоторые возмущаются. Один, когда потом мы пошли к директору зала, директор говорил, мы не хотели давать им, эти, которые звонили. Некоторые из них говорят, что за черномаза, которые у вас выставляете здесь, что они делают в нашей стране, надо их все убить. А я говорю ему, этому директору, видите, в то время, когда один человек видит черномаза, другие люди видят пастора. И когда они вот так выступали, и когда один вот так выступает, я вижу некоторые люди в зале плачут, потому что им так больно за это. Плачут, а я даже сам не плачу. Мне только смешно. Они так переживают за это. Как можно так сказать? Если бы знали, что он делает. Это благодаря вам. Другой человек звонит. Благодаря вам я спасен. Моя семья спасена. Мы счастливы теперь. Переживай. Как можно так сказать? А в это время я говорю, если бы однажды дойдет до меня тоже этот человек. Когда жена заболеет раком, некому прийти. Потому что врачи скажут, да ничего не могут делать. Подумайте, кому придут. Ко мне. Ко мне все равно придет. Однажды будет проблема с дочкой или сыном, или внуком. Когда он уже старый, он уже будет бабушкой. Они скажут, вот есть такой церковь. Говорят, да, это что? Да, только он остается. Приведу его ко мне. Я буду его благословлять. Все, которые сейчас издеваются надо мной, говорят, это он просто бизнесмен, это он деньги зарабатывает, это он себе делает карьеру. Я говорю, хорошо, они себя приговаривают моими членами быть на будущее. Так Божья милость действует. Вот все люди, которые посадили Иосифа в тюрьму, они потом стали его служителями. Это Божья милость вот так действует. Вот если я сейчас спрошу, допустим, кто здесь, я не буду спросить, но если бы я спросил, чтобы поднимали руки, люди, которые раньше меня не воспринимали, и наоборот, есть люди в этой церкви, которые пришли сюда, чтобы меня убить, но не могли ничего делать. Они стали членами церкви, наоборот. Что это такое? Действие Божьей милости. Это, поймите, Божья милость.
Это такой сверхъестественное, нечеловеческое, нелогичное действие Бога на высочайшем духовном измерении во благо, который направляет благости и доброты и его благословение и благость его в направлении человека, который принес, который получил вот эту милость. Сверхъестественная любовь. В то время, когда некоторые хотят тебя возненавидеть, некоторые будут, которые хотят за тебя дать жизнь. Разве это не чудно? Я говорю, разве это не чудно? И последнее направление Божьей милости. Согласно Луки 2:52, который мы читали, человек приобретает благость и благоволение со стороны Бога. Значит, Бог начинает посылать помощи, согласие, чудо. Что видно, что это человек не сам. Что это человек не сам. Что-то с ним. Что-то в этом человеке. Что-то в нем. Что-то в нем. Не может, чтобы человек сам все это делал. Не может. Не может. Благоволение в глаза Бога. Это самый высокий уровень направления Божьей благости. Действия. Когда сам Бог начинает вступать за тебя. О, Машандая. Если бы я вам сказал, сколько людей либо перестрелились, либо потеряли свою работу, либо просто заболели мистически и умерли, потому что пошли против нас. Я могу все потом доходит до меня. Однажды один из них, который умер, я знаю почему. Я сказал водителю, все государственные похороны были. Я сказал водителю, мы едем на это похороны. Он говорит, почему? Я говорю, Бог говорил, что глазами вашими вы будете видеть падение ваших врагов. Но я туда доеду. И поехал на машине, смотрю, как носят гроб человека, который говорит, что меня не будет здесь. Что через его гроб. Так и случилось. Через его гроб. Через его гроб. Божья милость приносит Бога в действие. Бог становится вашим защитником. Вам не надо даже хакнуть. Вам не надо даже говорить. Вам не надо даже выступать. Когда это самый высший уровень Божьей милости. Божье действие. Действие Божьей милости. Когда Божья милость на нас, друзья, люди видно всем людям, что человек не сам. Что-то в нем есть. Что-то в нем есть. Вот это марш, который у нас был последний, это говорят 35 тысяч человек было. Были там с Америки, с Африки, с разных стран проповедники. И когда они там были, мы потом пошли с ними, мы имели ужин. И они сказали, мы смотрим на тебя, молодой человек, с ростом 1,7 м, черный. Что в нем такое? Мы проповедники, мы знаем, что особенного ничего нет. Но как он мог делать то, что мы все со всеми нашими возможностями в своих странах не могли делать? Они мне это говорят за столом. Как? Когда Бог выступает за тебя, никогда не надо брать на себе хвалу, что это ты. Не ты. Человек тут не пришел, но он. Друзья, Бог пойдет перед вами. Бог так начнет действовать за вас, что люди будут спрашивать, мы не можем ничего понять. Вроде бы мы видим женщину немощная, худенькая, или немрачная, или просто нормальная, красивая женщина, а что-то вокруг нее, или вокруг него. Друзья, нам нужно с вами быть поглощены вот в этой Божьей благости. Нужно нам это. Я вам точно говорю. Я езжу по всему миру. Иногда 10 проповедников должны проповедовать. Они все может кто-то начинает проповедовать до меня. Но я только начинаю проповедовать по одному самоотвод. Я даю пастору Санде мое время. Я даю пастору Санде, пускай он проповедует. Вместо меня я не буду. Я даю пастору Санде, как это объяснить?
Божье благоволение. Это то же самое может случиться и в бизнесе, и в обществе, и в политике, и везде. Давайте откроем наше сердце перед Богом и скажем: Господь, пошли Твое благоволение. Пошли мне Твое благоволение. Пошли Твое благоволение. Пошли Твое благоволение. Пошли его, пошли благоволение. Милость Твоя, Господь. Пошли. Принимайте по вере. Просто молитесь Богу, чтобы Он дал вам. Чтобы милость Божья начала действовать в вашей жизни как никогда. В вашем служении, в вашей работе. Давайте покоримся, просто покоримся Господу, скажем: Господь, все, я не могу больше идти вперед без Тебя. Я не хочу вообще идти без Тебя. Я нуждаюсь в Твоей милости, Твоей благости, Твоей действия, суверенное действие. Это есть такое явление, это есть такое духовное явление, как благоволение Божие. Когда Он простирает жезл благости к вам. Это Его суверенное явление. Это благословение перед Богом. Давайте просто погрузимся в это. Пусть Господь крестит нас в это. Чтобы Его свет выделял нас везде. Чтобы Его благоволение, Его милость сопровождала нас. Впереди нас и сзади нас. При выходе нашем и при приходе нашем. На работе и на улице. Чтобы Божье благоволение было с нами. Есть некоторые вещи, которые нужно, чтобы сохранить Божье. Вы можете сейчас получить, но вам надо его сохранить. Написано: благоволение Божье идет к праведнику, пребывает на праведнике. Чтобы нам пребывать и сохранить на себе Божье благоволение, нам нужна праведность, друзья. Праведность. Нужно жить правильно. Нужно ходить правильно перед Богом. И в Иове, я посмотрю, там написано тоже, чтобы ходить в Божьем благоволении, друзья. Второе, что нужно: молитва, пребывание в Его лице, перед Его лицом. Тем больше времени вы проводите перед лицом Божьим. Тем больше времени вы проводите в Его присутствии. Тем больше милости и благости Его пребывает на вас. Молитва, пост, уединение с Богом, она приводит вас на место Божьего благоволения. Это Иов 33:26. А по поводу праведности, это Псалом 5, 12-13 стихи. Божья милость отличает нас и находит дорогу там, где нет. You know, вроде бы безобидные вещи. Я вчера, допустим, пошел в какой-то магазин в городе. Я не хожу по магазинам, но так получилось вчера. Как только что я вошел в этот магазин, эти все продавцы, у меня нет проблем проповедовать. Везде. А Бог говорит для меня это естественно, потому что меня окружают везде. Не знаю, в аэропортах, в самолетах, везде. За рубежом в Америке, в США, в Южной Африке, Америка, везде. Все люди начинают открываться. Я там стоял. И все женщины собрали и говорят: о, какой симпатичный молодой человек. Я-то знал, что я никакой не симпатичный. Но они вот так, они все собрали: что вам надо, чем вам помочь? Я не проповедник. Я говорю: здравствуйте, я пастор. Я проповедник. Я говорю: все, вы были у нас в церкви? Я говорю: нет. Вы меня не знаете? Нет. Я говорю: о, как раз. Везде. Я был летел откуда-то. И наш самолет остановился в Сингапуре. И там это КЛМ, это нидерландские авиалинии. И я вошел. Эти люди мне купили билет первый класс, который меня пригласили. И я вошел в это отделение первого класса. Это я вижу, эта женщина, красивая женщина. Она мне улыбается вот так. Я говорю: здравствуйте. Но это по-английски. Я говорю: здравствуйте. Я говорю: вы случайно не певец? Я говорю: нет. Значит, вы бизнесмен? Я говорю: нет. Я говорю: как раз, хорошо, что вы спросили.
Я открывал свою сумку, достаю проповедь. Она должна работать, она не могла работать. Она слышала меня, пока мы не доехали до следующей страны. Она только на меня смотрит и говорит, давайте мы будем. Божье благоволение, она отличает вас. Что-то дает людям знать, что что-то в этом человеке незаурядное. Давайте положите руку на себя. Вторую руку давайте к Богу. Я хочу помолиться за вас, чтобы Божья милость и благоволение не покинула вас, но пошилась на вас. И где бы вы ни были, куда бы вы ни пошли, чтобы эта милость Божья отличала вас. Отличала. Из массы выделяла вас. И поставила вас в венец славы, чтобы имя Господа прославилось. Отец, ты есть источник и основание всякого благословения. И я стою перед тобой сегодня. Ибо ты послал нас, ты сказал, проповедуйте слово. А ты, Бог, обещал исполнить и подтвердить это слово твоим знамением и чудесами. И я сейчас молю, чтобы небо открылось. Чтобы небо открылось над народом Божьим сегодня. Но не спустилось и не спускалось. О, дождем на народа твоего сегодня. Покрывай нас, мой Бог. Покрывай. Покрывай. И сопровождай каждого чудным образом. Отличай каждого, Боже. Выделяй нас своим благоволением. Твоей милостью подчеркивай каждого. На работе иди перед ними. В общественных делах, Господь, иди, пошли твою милость перед ними. В семьях, домах, в своих занятиях. Пусть они не смогут оторваться от милости и благоволения Твоего. Окружи нас, утверди нас в этой милости и благоволении Твоего. Благодарю Тебя, Боже, что они начнут получить звонки, начиная с этой недели. Божественные встречи начнут происходить с другими людьми. С другими, Боже, придут к ним то, что они искали десятилетия и не могли найти. Действие милости, Боже, и Твоего благоволения с именем Иисуса Христа. Пусть открывает двери в непознанных местах. Мы благодарим и славим Тебя. Спасибо за это слово. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Давайте дадим Богу славу. Аллилуйя. Аллилуйя.